Про бессилие науки перед тайною Бермуд. Все мозги разбил на части, все извилины заплел канадчиковы власти колют нам второй укол Уважаемый редактор, может лучше про реактор Про привычный лунный трактор, ведь нельзя же Год подряд то тарелками пугают, дескать, подлые летают То у вас собаки лают, то у вас руины говорят Мы кое в чем поднаторели, мы тарелки пьем весь год И мы на них уже собаку съели, если повар нам не врет а медикаментов груды. Вы в унитаз, кто не дурак. Вот это жизнь и вдруг бермуды. Вот те раз нельзя же так. Мы не сделали скандала, нам вождя не доставало. Настоящих буйных мало, вот и нету вожаков на происки и бредние сети есть у нас и бредни. И не испортить нам обедни злые происки врагов. Да это их худые черти бермутят воду в бруду Это все, я вам скажу, придумал Черчилль в восемнадцатом году. Мы про взрывы, про пожары сочинили но тут ТАСС. Тут примчались санитары и зафиксировали нас. Те, кто был особо боек прикрутили к спинкам коек. Бился в пене паранойи, как ведьмак на шабаше. Разбежите полотен, и, наверное, изуверцы, Нам вермут на сердце И нам вермутно на душе Сорок душ посменно воют Раскалились до бела Вот как сильно беспокоят Треугольные дела Все почти с ума свихнулись Даже кто безумен был И тогда главврач моргулись Телевизор запретил Вон он, змей в окне маячий, за спиной штепсель прячий. Подал знак кому-то значит, фельдшер вырвет провода. И нам осталось у колодца и упасть на дно колодца, и там пропасть на дне колодца, как в Бермудах навсегда. Ну а завтра спросят дети, навещая нас с утра. Папы, что сказали эти кандидаты в доктора? Мы откроем нашим чатам правду, им не все равно. я рядом, но оно запрещено. Вон тантист на домник крутит, у его приемник рундит. Он его ночами крутит, ловит контрафейерге. Он там был купцом по шмуткам и подвинулся рассудком. А к нам попал в волнении жутком. Да с растревоженным желудком и с номерочком на ноге. Он прибежал взволнован волновым крайним сообщением, нас потряс, будто наш научный лайнер в треугольнике погряз, сгинул топливо и стратив, весь распался на куски, но двух безумных наших братьев подобрали рыбаки. Те, кто выжил в катаклизме, прибывают в пессимизме. И вчера в стеклянной призме к нам в больницу привезли, и один из них механик рассказал, сбежав от нянек, что пермудский многогранник не закрытый пуп земли. Что как ты спасся каждый лес и приставал но механик только трясся и чинарики стрелял он то плакал то смеялся то щетинился как ешь он хоть над нами издевался ну сумасшедший что возьмешь бывший алкоголик, матершинник и крамольник. Надо выпить треугольник, на троих его даешь. Разошелся так и сипить, треугольник будет выпить. Будь он параллели пипить, будь он круг ядрен вож. Пусть безумные идеи вы не рубаете с горяча. Вы отвечайте нам скорее через доку главврача. С уважением дата подпись. Отвечайте нам, это, то, если вы не отзоветесь, мы напишем спортлото. Почти каждая его песня.